Немножко методологии. Ну то есть анализируются блоги, социальные медиа и форумы, а также комментарийные материалы к текстам в различных СМИ. Значит, анализируется с помощью нашей платформы, которая дает возможность, дает возможность определять различные характеристики ну характеристики очень стандартные это чуть чуть ниже вот ну то есть это стандартные характеристики которые участвовали при анализе э, этого назовем так информационного поля э, социальных медиа ну переходим дальше да? значит результат следующий мы бы хотели предложить вашему вниманию топ 15 тем которые фигурирует в этом типе информационных каналов вот ну как мы видим что наиболее представленная тема это банковские карточки дальше идет имиджевые упоминания депозит интернет- банкинг и обслуживание то есть это топ5 по большому счету который определяет э, специфику и тренды существующие на этом рынке вот мы предложили перечень наиболее представленных банков в, в этом типе информационных каналов. Это Приват, DeltaBank, FUMP, FUMF, Alpha и банк В принципе, это весьма э, понятный результат. Это те банки, которые э, уделяют очень много времени э, работе с социальными медиа, а также они очень востребованы, поскольку это все розничные, крупные, крупнейшие, грубо говоря, банки. Также ну, вы видите, какую часть от, от этих тем занимают другие сюжеты. Да? Вот у нас есть топ-5 сюжетов, да, имидж о которых я говорил уже, имидж, депозиты, обслуживание, интернет-банкинг и банковские карточки. И вот есть там перечень других тем, которые тоже анализировались в разрезе данного проекта, но мы увидим это чуть дальше. Значит, э, э, медиагигантом у нас э, стал приват, но это ни для кого не секрет, что приват э, весьма востребованный в этом плане банк и очень есть много негатива, но ну, есть очень много и позитивных упоминаний, и пресс-служба работает очень сильно, это будет видно дальше. Далее мы предлагаем технологии, по которым мы оценивали медиаэстет, а медиаэстетом у нас, по нашему мнению, явился банк ФУМ. Вот на следующем слайде будет более понятно, в чем суть идеи. Мы проанализировали общий негатив, которые присутствуют по всем банкам а, в этих социальных медиа назовем так. И проанализировали разницу первая группа. Это позитивно представленные банки, это те у которых разница между позитивом и негативом дает положительные, положительный результат. То есть у банка Надра 387 упоминаний, позитивных и больше, чем негативных. При том, что у них 4,26% негатива всего вообще по, по всем банкам в целом а также есть нейтрально-позитивно представленные банки и это Дельта, Привата, Щад, Пумпа, Альфа-банк ну то есть из этого можно сделать различные выводы но по большому счету мы видим что в целом нейтрально-позитивно окрашенная публикации в этих банках тоже превышают негатив ну понимаем мы из этих слайдов, что наиболее сложная ситуация по негативу у Привата у, у, у Привата, у Дельты и у и у Пумба. Но исходя из того, что мы видим, мы понимаем, что наилучшего всего с этим вопросом справляется Пумба, потому что у него количество позитивных публикаций превышает 300 негативных, а также 300 нейтральных позитивных превышает, ну, как бы негативные тоже. В результате он становится у нас медиаисты. ехали Поехали дальше. Здесь зафиксированы основные тренды, которые показывают э, общую специфику представленности э, банков э, на этом рынке. Конечно же, в первую очередь это обслуживание, конечно же, это вопросы клиентов по кредитам, это вопросы э, в первую очередь, конечно же, да, это вопросы. Я думаю, что дальше, если мы пройдем ниже, мы просто увидим, очень четко будет предложена картина, наверное, ниже, по, конкретно по темам. Значит, вот, например, банковские карточки. Это у нас наиболее представленный блок. Мы видим, что здесь очень четко представлен дельтабанк да, по количеству упоминаний. А вот уже по разнице упоминаний позитивных и негативных, мы понимаем, что ну, лучше выглядит банк «Русский стандарт», а ну, банка «Дельта» его, в принципе и нет в перечне банков, у ну, которых позитивные упоминания на эту тему превышают негативные. Так, давайте дальше. Вот интернет-банкинг, тоже достаточно интересная тема, востребованная на данный момент в социальных медиа, это вопросы по обслуживанию, вопросы по предоставлению самой услуги непосредственно. Тут мы тоже видим определенную специфику. Да? Мы видим, что Дельтабанк у нас является ну, лидером по количественным показателям, а по, грубо говоря, качественным показателям у нас является пункт, который в количественном у нас на четвертом месте. Ну, то есть я не думаю, что это объясняет, что это значит. Вот. Ну, на мой взгляд, просто вы видели какое количество негативных было упоминаний. И ну, это говорит о том, что есть определенная работа, которая ведется непосредственно при службе банка, ну или какими-то другими людьми. Так, ну депозиты очень востребованная тема, она у нас является третьей по, востреб... ну, по представленности на этом рынке. Опять мы видим Дельтабанк и ПУМ что по большому счету не, не, э, ну, не является для нас чем-то чем-то новым да ну, давайте дальше дальше а, обслуживание да обслуживание это такая очень тонкая тема здесь у лидеров у лидеров назовем их так у гигантов да у них очень много по этой теме негатива. И вот то, каким образом банки представлены в этой теме, очень сильно отражает на самом деле то, как они отрабатывают. Ну, собственно говоря. Давайте, да. Вот в кредитах есть очень интересный момент, который касается его банка. Тут по банк, позитивные упоминания по банкам превышают негативные. Но в целом, в целом, э, можно сказать одно, отметить, если в целом говорить про рынок, я об этом не говорил. Негативных упоминаний э, в социальных медиа больше, чем позитивных и больше значительных. Ну то есть значительно больше. Я, мы не выносили этот слайд, там где показывался процент, но это, грубо говоря, не меньше, чем 30%. То есть негатив на 30% больше в количественном соотношении, чем позитив. Но к позитиву, по большому счету, мы относим не только какие-то позитивные отзывы, а, грубо говоря, то, каким образом банк отреагировал на негативные какие-то возгласы и так далее. Так. Ну вот, собственно говоря, акции мы вынесли как интересную тему, поскольку она достаточно востребована, и она у нас... Мы очень любим эту тему, она у нас представлена и в разрезе номинации на медиавишках, и мы решили вынести в разрезе номинаций э, по э, социальным назовем это так, э, медиа. да. И дальше тот продукт, который мы будем вам показывать, мы отдельно выделили целый блок, в котором будет показано, каким образом э, эксперты, маркетологи розничных банков оценивают акции других банков. Да? Вот. Но ну, есть какие-то вопросы? Традиционная картина, это, конечно, приятно. Давайте переходить э, к нашему третьему. Третьему. Вопросу, третьему да. а, Леша, у тебя есть 15 минут. Кто будет я Ты, да. я ну, 15 минут Ты да. Ну, 15 минут. Не, я понял. Да. Да. Значит, уважаемые коллеги, мы очень волнуемся, потому что то, что мы хотим вам предложить, вашему вниманию, это достаточно новая новый инструмент и мы про него как бы говорим уже достаточно длительный период времени он у нас проходит и проходил и на Google Factory и каждый год мы о нем вспоминаем то есть э, это инструмент анализа репутации не просто бренда банка как бизнеса а анализ репутации банковского продукта и мы решили как бы систематизировать все о чем мы говорили и предоставить вашему вниманию небольшую структуру а, общего комплексного продукта, который, на наш взгляд, отвечал бы на любые вопросы как маркетологов, так и пиарщиков, и, собственно говоря, собственников, ну и целой группы на самом деле любителей задавать себе эти вопросы. Значит, ну, в двух словах мы говорим о том, что мы уже изначально готовы к тому, что мы понимаем, что есть такой гудзел, что есть такой проект, что есть бизнес, внешние коммуникации, продажи, ля-ля-ля, все это влияет на инвестора, на стейкхолдера и так далее. Вот. Но мы не говорим никогда о том, что существует непосредственно репутация самого продукта. И в банке может быть несколько продуктов, несколько направлений, например, там, розничный продукт, там, корпоративный продукт, еще там банковский бизнес и, и так далее. Вот. И эта, репутация этого продукта, она не в не последнюю очередь влияет на общую репутацию вашего бизнес-института. Да? И по большому счету в данный момент, в данной ситуации, и вот в нашей стране, это является базисным вопросом, на базе которого на данный момент будет строиться репутация банка на Украине, да, учитывая события. Значит, что мы выделяем в банковском продукте? В банковском продукте мы выделяем определенное направление, которое формирует репутацию этого продукта. Значит, первая, ну всем понятная штука, это, грубо говоря, ассортимент. То есть это то, из чего состоит продукт, какие у него есть характеристики. Далее, это инструменты продвижения данного продукта через определенные информационные каналы, в частности, средства массовой информации. Да? Следующий очень четкий и понятный всем блок – это обслуживание клиентов, ну, клиентское обслуживание, это доступность, это качество обслуживания и так далее. Дальше это, можно сказать, два смежных направления – это бренд непосредственно банка и брендирование услуги. Ну, чтобы забегать вперед, речь идет исключительно о визуально-вербальных характеристиках бренда. Цвета, логотипы, ну то есть вот на таком уровне. Здесь мы предложили такую схему, на которой желтым указаны те направления, которых мы коснулись в данном исследовании. В данном исследовании была проанализирована группа маркетологов, специалистов, которые формируют непосредственно продукты не ниже начальника или замначальника департамента, ну, то есть, чтобы всем было спокойно. И мы анализировали в первую очередь ассортимент, ну, то есть то, что понятно. Но при этом мы проводили определенное ранжирование среди экспертов для того, чтобы понимать, насколько, насколько составляющие вот этих направлений формируют эти направления. Да? Ну, то есть, примеру, берем брендирование, брендирование непосредственно банков мы предложили экспертам определенный спектр составляющих. Да, название, логотип, э, слоган, э, цветовая гамма. Да, ну, то есть и, и, дальше эксперты определяли ну, ранг, и насколько то или иное э, то или иное свойство влияет на в целом на вот та, визуально-вербальное э, впечатление, да, характеристику данного банка. Вот мы понимаем, что название почему-то, название, почему-то имеет у нас первое место, логотип второе. Вот, а цветовая гамма совсем для да, маркетологов не имеет значения. Если мы говорим о такой очень важной, интересной характеристике, как обслуживание клиентов, мы понимаем, что да, тут очень все логично, работа персонала, люди – это наше все. А вот, например, сеть банкоматов, маркетологи считают, ну, э, что это не настолько важно. Но, в принципе, в этом есть свой смысл. Мы видим, что на втором месте интернет-банкинг, и э, это отражает тоже достаточно понятный э, тренд. Так, э, Дальше мы анализируем непосредственно маркетинговые коммуникации, то есть это любые инструменты, с помощью которых доносится продукт через информационные каналы. Что мы тут видим? Ну, мы видим, что опционное предложение, то есть это некие бонусы, которые получает клиент при использовании вашего продукта, занимают первую позицию. А вот, например, непосредственно само описание продукта не особо влияет на, на ну, по мнению маркетолога, на данный, на данный на данное направление да вот также мы проанализировали типы информационных каналов по которым которые важны для продвижения этого продукта да? ну, мы видим вот очень интересно на самом деле и достаточно отражающую на мой взгляд э специфику да то есть телевидение по-прежнему остается наиболее востребованным и наиболее э интересным для продвижения каналом информационным потом идет интернет потом корпоративный сайт, вот. Ну, собственно говоря, да. Единственное, что, конечно, меня расстроило, это лично меня расстроило, это радио и печатные СМИ. То есть, видите, маркетологи считают, что эти информационные каналы, они как бы и, ну не очень важны для продвижения продукта. Так, розничного, между прочим. Значит, дальше мы проанализировали непосредственно продукты. Мы его разделили на наиболее представленные на рынке. Изначально, ну, изначально проведя предварительное исследование с нашей группой, мы определили наиболее представленные, более характерные для розничного банковского продукта некие услуги, да, ипотека, автокредитование, потребительские кредиты, нецелевые, э карточные кредиты, дальше депозиты гривневые, валютные и банковские переводы. Ну, как бы понятно, что у каждого банка могут быть еще свои определенные фишки, но это наиболее представленные по мнению данной экспертной группы. Ну, тут мы видим понятные вещи, то есть, если может кому-то не видно, я могу озвучить, Депозиты у нас доминируют, дальше идут э, карточные кредиты, затем потребы, автокредиты у нас идут на четвертой позиции, на пятой, что в принципе абсолютно коррелирует с медиаполем. Да? Ну, то есть вы, если слушали Наталью, вы услышали, что речь идет о том, что эта тема очень сильно падает в медиа. Вот очень сложная ситуация с ипотекой, но она понятна. Вот. И нецелевые кредиты. Вот, и нецелевые кредиты отошли, по мнению маркетологов в четвертом квартале. Так, переходим дальше. Дальше мы говорим о том, что мы переходим уже непосредственно к анализу мнения экспертов относительно непосредственно ну, про характеристик продукта, статьи да, мы, И мы понимаем, что здесь есть определенная специфика у розничного банка. Специфика заключается в следующем, что есть, например, банковские институты, у которых, да, там 2-3 услуги из тех, которые вы видели, но они по ним отрабатывают очень четко, и они очень представлены, и их продукт известен на рынке. А есть универсальные банки, которые стремятся полностью заполнить всю, грубо говоря, эту сетку и отрабатывать как в автокредитовании, так и в гривневых там, депозитах. Да? Для этого мы предлагаем определенную схему да, анализа эффективности работы как того банка, так и другого. Грубо говоря, есть у нас... Такое понятие уже вам известное, надеюсь, из Будлива, надеюсь, из наших продуктов. Рейтинг знаний, рейтинг одобрения, то есть, грубо говоря, это степень знаний и степень одобрения экспертами деятельности банков а, в разрезе тех или иных направлений, да, которые там были перечислены, кредиты, депозиты и так далее. А дальше репутационный рейтинг, который строится на базе, Э, уже этого рейтинга знания и одобрения, учитывая коэффициенты ранжирования ну, вот этих вот направлений. Дальше будет более понятно. И есть рейтинг суммарный, который суммирует там все показатели по продукту, да? И есть усредненный рейтинг, который определяет, э, ну если у вас там грубо говоря, вот, в следующем слайде, там достаточно это понятно, да, вот если есть там у нас банк, у которого есть 4 услуги, есть банк, у которого 8 услуг, то средний рейтинг он будет считать среднее арифметическое по 4 услугам, а абсолютный рейтинг он будет считать по всем услугам. Ну, я думаю, что когда мы перейдем к анализу результата, вы увидите, как это работает. Я думаю, сильно останавливаться на специфике исследования нет смысла, то есть идет ранжирование по всем этим блокам, дальше мы анализируем непосредственно продукт. Да. Это перечень экспертов, которые принимали участие в данном исследовании. Большая просьба их не искать и не преследовать. Значит, ну вот рейтинг знания SMART, то есть это то, где все значения по всем услугам складываются. Мы хотели рассмотреть на примере Platinum банка, каким образом отличается суммарный рейтинг и от усредненного, кто еще не понял, для того, чтобы понять, зачем они вообще нужны два раза, да, рейтинг. Ну, в принципе, для начала было бы интересно вообще понять лидеров, правильно? Ну, то есть, потому что это абсолютно реальное исследование, его э, ну, это абсолютно реальное эксперты, и мы вот понимаем, что в э, рейтинге знания суммарно у нас э, розничный банк, наиболее известный экспертам, это и не кредит, ну то есть Укрсос. Э, дальше Дельта, Приват, УТП, Укрси. Думаю, на пятерке можно остановиться. Вот обратите внимание еще на Дельта банк, он тоже интересен. Вот в рейтинге одобрения мы видим немножко другую картину. Сбербанк выходит на первой позиции. Пуп, альфа, дельта, то есть пятерочка немножко изменилась. Дельта, видите, на четвертой позиции. Платина уже у нас ну, на 13. -й. Вот э, суммарный рейтинг, э, который учитывает коэффициенты значимости. Вот они вверху, это так называемые рамки. То есть что это значит? Что карточные кредиты, да, у них рейтинг значимости 9, ну, гривневые депозиты, у них 9,6. То есть они наиболее, ну, по мнению маркетологов, на данный момент значимое направление для формирования розничного банковского продукта. Вот. И здесь уже мы получаем равноучтенные знания и одобрения умножено, грубо говоря, на этот, ну, с учетом вот этого ранга. мы понимаем, что вот, например, платиновый э, банк в суммарном рейтинге спустился на 15-ю позицию, хотя ну, как бы э, одобрение и знания у него были выше позиции. А вот этот банк, он как бы за счет того, что правильно перераспределил свои усилия и по мнению, по мнению этой экспертной группы. И он попадает на первую позицию, хотя знаний, знании, в одобрении, первых позиций у него не было. Ну, понятно, да? То есть... А вот, например, дальше мы можем посмотреть, что происходит у нас, когда мы анализируем усредненный рейтинг. Вот, например, в усредненном рейтинге мы сразу видим, что Platinum банк, учитывая тот факт, что у него, сколько, 5 услуг, да, которые, во всяком случае, заявлены на сайте, имеет пятую позицию. А вот уже наши лидеры, они там немножечко поменялись, ну реально. Так, давайте перейдем дальше. Вот у нас здесь рейтинги одобрения Альфа-банк, Сбербанк, ПУП, Дельта. Платину на восьмой позиции. И вот усредненный рейтинг репутационный, который говорит нам о том, что вот в усредненном рейтинге... Альфа-банк у нас занимает лидирующую позицию. Ну, по большому счету это понятно, что это связано с отсутствием, э -э -э -с отсутствием ипотеки. Да? Потому что, ну, грубо говоря, банк отработал по другим направлениям, отрабатывает по мнению экспертов лучше, соответственно, усредненный показатель у него выше. Поскольку ипотеки нет, она не учитывается. платину банк тоже здесь, видите, он с 13, да, 13-й позиции в суммарном рейтинге уже усредненно попадает на четвертую позицию. Ну, это, грубо говоря, такая логика, которую мы предлагаем, она имеет место быть. Ну, собственно говоря, это то, о чем я говорил, маркетинговые коммуникации, то есть одно, вот мы рассмотрели только что с вами одно из направлений этого продукта ассортимент. То же самое можно делать на самом деле с любым из этих четырех направлений. Да, вот, например, в маркетинговых коммуникациях можно проанализировать акционное предложение, если помните, там ну, акционное предложение, с чего он состоит? Ко-маркетинг, описание продукта, и сравнительное. Ну продукция. да, да. То есть вот, мы взяли одно из направлений, это все равно, что вы считаете там, не знаю, гривневые депозиты да, в ассортименте. А вот здесь мы взяли акционное предложение. И провели ну, то же самое исследование в разрезе информационных каналов. И эксперты вот считают, видите, какая у них история. И считают, что э -э ну, вот мы видим конкретные позицию, у кого какая позиция в разрезе каждого информационного канала.